Кайт от фирмы Slingshot. Четвертое поколение Рейли. Вот он в таком рюкзачке. Ну, как всегда, все обзоры начинаются с обзора рюкзака, в который запаковывается кайт. Мы не будем изменять традициям. Начнем то же самое. Рюкзак, в принципе, не претерпел никаких изменений по сравнению с моделями предыдущих годов. Вполне удобный рюкзак, я считаю. Имеются застежечки, сверху клапан. И также имеется боковая молния, чтобы было более удобно доставать и упаковывать кайт. Значит, на спине получается он сидит примерно вот так. Также имеются застежечки здесь. Если вы будете кататься вместе с рюкзаком, примерно все это выглядит вот так. Значит, давайте перейдем к его комплектации. Ну, также здесь имеется сумочка, кармашек, вернее сказать, для планки. Имеются боковые застежечки, где можно тоже зацепить и насос, или еще что-нибудь. Рюкзак вполне вместительный. Помимо кайта еще сюда влезет и шлем. Ну и трапецию можно будет туда запихать. Значит, по комплектации. У нас, значит, предоставлена модель Рейли 2014 года. 12 квадратных метров. Значит, ну, сбоку имеется краткая инструкция по эксплуатации с рисуночками и так далее. Довольно-таки простая, все понятно. Значит, что еще имеется? Имеется вверху клапан, замочек, где у нас находится небольшой ремкомплект. Но я не сказал бы, что он особо богатый. Заплаточки для ремонта баллонов и дополнительные вещи. Так, давайте посмотрим, что у нас лежит внутри. Значит, распаковываем. Значит, комплектация кайта обязательно идет с насосом. Прекрасный насос фирмы Slingshot с манометром. Претензий по нему совершенно никогда никаких не было. Единственное, вовремя не забывайте смазывать его. Дальше у нас, получается, идет планка со стропами, а также лишь. Ну, собственно, вот сама планочка, стропы, лишь. Ну и непосредственно сам кайт, который идет в полиэтиленовом пакетике. Связанный ленточкой, которую можно потом использовать, конечно, не дай бог, в качестве заплаточек. Ну, давайте попробуем накачать, посмотрим. Вот так кайт выглядит в накачанном состоянии, в парковочном положении. Как и упоминалось ранее, передний баллон, конечно же, немного, если видно на кадре, отрывается от земли. И если, конечно, под низ дунет ветром, есть возможность улететь. Так что я думаю, что лучше или снегом, или чем-нибудь еще кайт прижимать, дабы порывом его не унесло. Планка не претерпела особых изменений по сравнению с моделями, используемыми в прошлых годах. В принципе, это та же планка. Единственное, поменялась немного расцветка ее и изменился немного chicken loop. Принцип работы и действия планки остался тот же самый. Также, значит, имеется удобный ограничитель хода планки. Остался также без изменений
и вертлюг, который не всегда удачно работает. Ну и из минусов еще также остались белые стропы, что при использовании зимой не очень себя зарекомендовало и очень плохо, скорее всего можно даже сказать, что совсем не видно строп на снегу. Рейли — это четырехстропный Open Delta Sea Kite. Купол его оснащен тремя основными поперечными баллонами, которые интегрированы в купол, что создает более стабильную и более прочную конструкцию кайта. Ткань сильнее натягивается, предотвращает искажение формы купола при нагрузках. Также имеются еще два мини-поперечных баллона, расположенные ближе к уху кайта, которые обеспечивают быстрые и мощные повороты. Кайт оборудован системой One Pump, системой накачки через одно отверстие. В данном кайте в подкупольной растроповке не используются ролики, значит изнашиваться там нечему. Это никак не сказывается на его летных характеристиках. Единственный минус — довольно-таки сложно при сильном ветре затянуть триммер, чтобы уменьшить тягу кайта. И проблематично это сделать одной рукой, приходится помогать второй. Данный кайт обладает огромным дипауэром, что позволяет, имея всего лишь один кайт, захватить большой ветровой диапазон. То есть на кайте 12 метров можно зимой начать кататься от 3-4 метров в секунду. Были порывы у нас и до 12-14 метров. В принципе, от 4 до 10 это комфортная езда будет на кайте размером 12 метров. Кайт Slingshot Rally очень легко запускается, особенно в зимнее время. В достаточный ветер достаточно потянуть за одну из строп, кайт спокойно встает на бок и взлетает. Но даже в слабый ветер кайт великолепно взлетает задней кромкой, то есть достаточно потянуть за две стропы небольшим рывком, кайт взлетает вниз головой, после чего переворачиваем и спокойно дальше катаемся. Кайт ведет себя в небе очень стабильно, то есть проглатывает многие рывки ветра и прощает многие ошибки кайтера. Все, кто попробовали данный кайт на тестах, остались очень довольны. Каких-то отрицательных отзывов я вообще не слышал. Все остались очень довольны им. Кайт довольно-таки тяговитый, благодаря своей дельта-форме. По ощущениям даже кажется, что тянет он более чем даже 12 квадратных метров. Особенно данный кайт понравился при прыжках с переводом кайта на крюке. Достаточно сильный ветер довольно-таки тебя плавно выдергивает вверх на приличную высоту, после чего практически как дельтаплан планирует вниз. Ну и в заключение давайте рассмотрим все плюсы и минусы. Минусов очень мало у кайта, но это, как я упоминалось выше, это белые стропы, что при использовании зимой не очень удобно, приходится постоянно сматывать планку, потому что строп на снегу совсем не видно. Ну, данный минус можно исправить, просто взяв и покрасив стропы в любой цвет, какой вам нравится. Также остался без изменений вертлюг, который при интенсивных даунлупах и кайт-лупах все равно не работает. Стропы центральные перехлестываются, приходится раскручивать их вручную. Ну и также лопается на планке, как и на предыдущих моделях, оплетка пластиковая. Хотя никакой функциональности она не несет, и на характеристике кайта никак это не сказывается. Из плюсов, в основном больше минусов никаких нету, остались только плюсы. Это великолепный кайт. Благодаря своему большому ветровому диапазону, допустим, для нашей республики достаточно иметь одного кайта. Для 80-килограммового райдера это
12 квадратных метров хватит, чтобы перекрыть 80% ветровых дней в нашей республике. Имея 2 кайта, можно перекрыть вообще весь ветровой диапазон. Я считаю, очень понравились прыжки с переводом кайта на крюке. То есть кайт обладает большим хэндтаймом, довольно-таки плавно тебя выбрасывает вверх, с долгим зависанием все это происходит, и плавненько опускает на землю. Slingshot Rally 2014 года — это универсальный кайт, очень актуальный для нашей страны. Для новичков это идеальный кайт для обучения. Также он будет очень интересен опытным райдерам. Я считаю, что это кайт интересен будет для обучения прыжкам с переводом кайта на крюке. Даже если вы быстро прогрессируете, перерасти этот кайт у вас получится не скоро. Ну и напоследок хочу сказать спасибо компании Kite.ru за предоставленный кайт Slingshot Rally 2014 года. Всем спасибо, до свидания.